Кремль. Центр России. Цитадель власти. Больше 5 веков эти стены не только надежно скрывают государственные тайны, но и защищают их главных носителей. Рассказывать о жизни Светланы Сталиной в 50-е и 60-е годы намного сложнее, чем о ее взаимоотношениях с отцом при его жизни. Напомню, что сразу после 20-го съезда Светлана Сталина поменяла фамилию на Аллилуева. Это было начало побега не только из семьи, но и из страны. Впрочем, давайте обо всем по порядку. В январе 60-го года Хрущев вновь вызвал Светлану к себе. Он сообщил, что созрел план освободить ее брата Василия, насильно дать ему другую фамилию и поселить где-нибудь подальше от Москвы. Светлана сказала, что ее брат – законченный алкоголик, и верить ему нельзя. Он не отвечает за свои поступки. По сути дела, Светлана вроде бы не советовала Хрущеву выпускать брата из тюрьмы. После этого Хрущев встретился с Василием. Василий упал на колени и умолял его простить. Хрущев поднял его со сверхциничными словами: «Васенька, что они с тобой сделали?» Оба заплакали. После Хрущева с Василием встретился Ворошилов. Поговорили о жизни, об изменениях в стране, о Сталине. Ворошилов привел Светлану в пример, как надо сейчас жить. Василий: дай ей Бог здоровья, желаю ей добра. Ворошилов: помирись с сестрой. Василий: я постарше ее и первым к ней не пойду. Придет, приму хорошо. Ворошилов: ты давно с ней встречался? Василий: за 7 лет она ко мне ни разу не приехала. Я это ей не прощу. Ворошилов: Светлана много раз говорила тебе, чтобы не пил. Василий: она странная, у нее тяжелый характер, но я ее всегда поддерживал. Случись с ней, что случилось со мной, я бы все пороги оббил. Василий так и не простил сестру, а Светлана не изменила мнения о брате. Сразу после освобождения Василия она в курсе, что вокруг него вновь крутятся какие-то подозрительные личности. Он пьет и опять строит из себя наследного принца. В общем, все так, как она и говорила Хрущеву. Ее брат никчемный, опустившийся человек, которому нельзя верить. После освобождения Василий не прожил и года. На похороны брата Светлана так и не поехала. А ведь Василий был последний Сталин. 30 лет, как не стало матери, 20 Якова, почти 10 отца. Теперь у нее была другая фамилия и 2 детей после 3 неудачных браков. В эти годы она пережила сильную депрессию. Она даже думала о самоубийстве. И совершенно естественно пришла к вере, начала посещать церковь, покрестилась, стала исповедоваться. Во время одной из бесед священник сказал ей о скорой встрече с заморским князем. И он появился. Браджеш Сингх, сын Раджи и в то же время либеральный индийский коммунист. Он вдруг стал для Светланы тем самым заморским князем, о котором когда-то обмолвился священник. Именно его она будет считать своим следующим мужем. Именно с ним будет связан ее очередной побег. Только теперь уже не по маршруту Кремль, дом на набережной. Летом 63-го года Светлана почти безвыездно живет в Жуковке. Наконец она нашла себе настоящее дело. Светлана пишет книгу. Я там был у нее, и она мне показывала. Вот, говорит, сижу потихонечку, гляжу в окошко и кропаю. Рассказывает Артем Сергеев, приемный сын Иосифа Сталина. И показала странички исписанные. Может быть, говорит, что-нибудь получится. Но в дальнейшем это оказалось 20 писем к другу. Видимо, работа над книгой, законченная в конце августа, отняла много сил, и в октябре Светлана легла в больницу.
Нет, не в обычную, в Кремлевку. Ее избранник лежал в соседней палате. Был он сутул, носил очки и работал переводчиком в издательстве «Прогресс». В СССР приезжал по контракту. Он был индусом, а Индия в это время привлекала Светлану. Она даже с собой в больницу взяла книгу Рабиндраната Тагора. Сначала это были случайные встречи, короткие разговоры на английском. Сингх не знал, с кем имеет дело. Он был блестяще образован и прекрасно воспитан, мудр и обаятелен. Светлане опять пытались мешать. К ней подходили незнакомые люди и говорили: «Зачем вам этот индус?» Но мы уже знаем характер Светланы. Остановить ее невозможно. В ноябре 1963 года Светлана Аллилуева и Сингх поехали в Сочи. Здесь были долгие прогулки у моря, бесконечные разговоры в пустой столовой о смысле жизни, о разных культурах, звон цикад, шум моря, аромат южных цветов. А те, кто подслушивал и подсматривал, не в счет. Так два одиноких человека стали близкими людьми. После возвращения из Сочи Сингх улетел в Индию, но обещал скоро вернуться. Он переводчик, у него много дел в Советском Союзе. Светлана плакала. Сингх – это вот единственный человек, который, сумел подчинить ее себе, так сказать. То ли это была любовь, то ли, значит, я не знаю что. Владимир Аллилуев, племянник жены Иосифа Сталина, Надежды Аллилуевой. Она очень трогательно относилась к этому смертельно больному человеку. Вернуться в СССР Сингху оказалось непросто. То не было приглашения, то не давали визу. Светлана, как обычно в таких случаях, рвалась вперед, не признавая никаких преград. Теперь она рвалась к новому замужеству. Сингх был болен, и Светлана пыталась скорее выполнить все формальности. Она попросила свою давнюю подругу Элеонору Микоян устроить встречу своему новому избраннику с Анастасом Микояном, в то время первым заместителем председателя Совета министров СССР. Однако в назначенное время встреча не произошла по объективным причинам. В Москве в тот день выступал Ван Клибер, рассказывает Элеонора Микоян. Вот, и мне позвонил Анастас Иванович и говорит: ты пойдешь сегодня на концерт? Я говорю: да, конечно. Вот я тоже хочу пойти, внучки меня просят. Ты не могла бы позвонить Светлане и сказать, чтобы она приехала со своим индусом, значит, в тот день, когда ей будет удобно, в любой следующий день. Элеонора Микоян передала эту просьбу Светлане Аллилуевой. В общем, она там на меня кричала и была, в общем, совершенно была просто в шоке от такой реакции. И я говорю: знаешь, когда ты придешь в себя, и до свидания, и положила трубку. Однако через 2 дня встреча состоялась. Личная жизнь Светланы Аллилуевой, в прошлом Сталина, по-прежнему решалась на уровне главы государства. Микоян передал ее просьбу Хрущеву. Тот вроде бы не возражал, но произошло непредвиденное. Хрущева сместили. Тут уж не до Светланы и ее иностранца. В апреле 1965 года Светлана со своим сыном Иосифом встречали Сингха в аэропорту. Они отвезли его к себе домой. Сингх был все так же мил, добр и внимателен, но в холодной Москве чувствовал себя неважно. Более того, был уверен, что долго не проживет, и на настойчивое предложение Светланы наконец пожениться ответил, что надо еще раз подумать. Ему не хочется быть ей обузой. Но Светлана решительна. Она подает документы в специальный, единственный в Москве ЗАГС, который регистрирует браки с иностранцами. На следующий день Светлана встретилась, не с заведующим ЗАГСом, а с самим председателем Совета министров СССР Косыгиным, который очень быстро вывел разговор на то, что правительство возражает против этого брака, потому что опасается отъезда Светланы за границу. Она возражала, говорила, что никуда уезжать не собирается, разве что в Индию посмотреть, и сразу же обратно. Тем временем хрущевская оттепель осталась в истории. В стране все чаще звучали слова «диссидент» и «самиздат».
Светлана после написания книги «20 писем к другу» стала относиться к писателям-диссидентам. Мудрый Сингх, сообразив, что происходит в Советском Союзе, предложил ей переправить опасную рукопись в Индию через своего друга, посла Кауля, что и было сделано. А работа в издательстве «Прогресс» у Сингха не ладилась. Он нервничал, то и дело приходилось ложиться в больницу, ту самую кремлевскую, где Светлана и Сингх познакомились. Ей казалось, что в больнице Сингха неправильно лечат, его здоровье ухудшалось. Именно это обстоятельство заставило ее написать письмо новому генеральному секретарю ЦК КПСС Брежневу. В письме она просила отпустить ее с мужем в Индию. Письмо, как и написанное ранее заявление в ЗАГС, вновь привело ее на Старую площадь, только теперь в кабинет к секретарю ЦК Суслову. Здесь разговор был еще более короткий и еще менее приятный. Полное равнодушие к судьбе смертельно больного иностранца и категорический отказ дочери Сталина. Ровно через неделю после визита к Суслову Сингх умер. За 3 года до случившегося Светлана прочитала в записной книжке Сингха следующее. «В случае моей смерти прошу тело мое кремировать, а прах бросить в реку». «Ты имеешь в виду Ганг?» – спросила Светлана. «Все реки впадают в океан, но лучше, конечно, Ганг», – ответил Сингх. После его смерти первую часть фразы Светлана забыла, а вот вторая, про Ганг, стала для нее чуть ли не навязчивой идеей. Светлана решила вывести прах мужа в Индию любой ценой и на этот раз добилась согласия от того же Алексея Косыгина. Я ее встретил в этот день, когда она должна была уезжать, во дворе нашего дома. Я к ней подошел, но она просто, отпрыгнула от меня. Вот такое у меня было впечатление, что она как будто увидела какую-то змею, так сказать, гремучую. Она отпрыгнула от меня, и я решил, что, значит, она сейчас в плохом очень настроении, на взводе, и я поговорю с ней попозже. Рассказывает Владимир Аллилуев. Вот это попозже произошло через 18 лет после этого. По решению Политбюро Светлане Аллилуевой дали 2 месяца на то, чтобы выполнить волю мужа и побыть с его родней. Сборы были бестолковыми и нервными. Как-то так получилось, что она не положила в чемодан ни одной фотографии своих детей и мамы. Взяла подарки индийским родственникам, какие-то вещи, урну с прахом. В квартире толпились близкие друзья и официальные лица. Из-за них Светлана толком не попрощалась с детьми. Чмокнула в щеку дочь Катю, потом вдруг крикнула на жену Иосифа Лену, которая хотела помочь поднести саквояж с урной, а сын заступился за жену. В аэропорту тоже прощания не получилось. Ося все еще был зол на мать, холодно поцеловались, и на этом все. Совсем не похоже на отъезд, скорее на бегство. Что бы там в саквояже ни лежало. В Индию Светлана летела не одна. Правительство боялось, что она не вернется. К ней представили, значит, в Москве еще какую-то сопровождающую, бестактную женщину, которую, правда, индусы от нее быстро отделили. Индира Ганди проявила к ней холодность, я бы так сказал. Но я это могу понять, потому что Индира Ганди, так сказать, была политический деятель высокого ранга, и она понимала, что любые, так сказать, художества Светланы могут так или иначе осложнить отношения с Индией. Индия поразила Светлану, умиротворила и успокоила. Там, в Калаканкаре, где находился дом Сингха, она вдруг решила, что ее жизнь здесь, на берегу вечного Ганга, и совершила робкую попытку остаться в Индии. Но Индиру Ганди, премьер-министра страны, эта идея не вдохновила. Тогда Светлана с той же просьбой обратилась к своим, советским. Ей отказали. В Калаканкаре Светлана получила письмо от Оси. Сын писал, что они с Катей скучают по маме, и им без нее очень плохо. Светлана тоже хотела видеть Осю и Катю, но не хотела возвращаться в Москву. Об этом она размышляла всю дорогу до Дели, об этом она думала в советском посольстве. А дальше начинается детектив. Дели. Канун Международного женского дня.
Советское посольство готовилось к двойному празднику. Во-первых, 8 марта. Во-вторых, отъезд дочери Сталина, пребывание в Индии, которое всех порядком издергало. Дым Отечества для Светланы был крайне неприятен, а работники посольства в ее глазах сплошь разъевшиеся уроды с карикатур Гойи. А дорогая одежда на них только усиливала это впечатление. Днем Светлана поехала к послу СССР в Индии Бенедиктову. В его доме все тоже было не так. Роскошная безвкусица и двуличие. Они только и думали о том, чтобы она убралась восвояси. Да и пища была советская, с выпивкой и обильной закуской. А она привыкла питаться скромно, индийской вкусной пищей и пить гималайский чай. За столом она получила приглашение на торжественный вечер в клуб посольства. Светлана сдержанно поблагодарила, но быть отказалась, потому что ее пригласил к себе бывший посол Индии в Советском Союзе и друг Сингха господин Каул, тот самый, что вывез рукопись ее первой книги в Индию. В посольстве она попросила продлить ей визу еще на 1 месяц, на что посол Бенедиктов сказал: Он ей довольно, так, не то что грубо, но, по крайней мере, без обиняков и без всяких каких-то смягчений сказал: хватит, говорит, нагулялась, вроде достаточно, вот билет, полетите сегодня ночью самолет. Рассказывает Степан Микоян. Она прореагировала, говорят так, без обиняков, спокойно, сказала: хорошо, я пойду туда, где я жила, заберу вещи. Светлана взяла свой паспорт и ушла в гостиницу. В гостинице она вдруг начала перекладывать вещи из большого чемодана в маленький. Проскользнула мысль, не тащить же с собой в американское посольство большой чемодан. Она решила не оставаться в Индии, а бежать в Америку, страну, с которой всю жизнь боролся ее отец. Светлана понимала, что бежать нужно именно в этот момент, когда праздник в посольстве будет в самом разгаре. В половине 7-го она вызвала по телефону такси и взяла свой чемодан с рукописью. Больше она ничего не взяла, оставила в номере даже подарки детям, которые, надеялась, им все-таки передадут, после чего спустилась вниз. Через несколько минут она вошла в американское посольство, показала паспорт на имя Аллилуевой и пояснила, что она дочь Сталина, того самого. Американцы решили вывести беженку из Индии немедленно. И уже поздней ночью Светлана в сопровождении американского разведчика вылетела в Рим. В своих воспоминаниях Светлана представляет этот шаг как некое импульсивное решение, взрыв эмоций, протест против советской тирании, прыжок из одного мира в другой, за который она заплатила разлукой с собственными детьми. И тут же, как, впрочем, и всегда, противоречит сама себе. «Вы понимаете, что вы сжигаете за собой все мосты?» – спросил ее американец. «У меня было время подумать. Я понимаю», – ответила Светлана. Побег состоялся. В Америку Светлана попала не сразу. Шум, который поднялся в мире после ее отъезда, заставил американцев предпринять дипломатический ход. Светлане оформили 3-месячную туристическую визу в Швейцарию. Журналисты не давали ей спокойно ступить и шагу, и тогда Светлану спрятали в монастырском приюте Святого Антония. Это было подходящее место, где можно было отдышаться, подумать, заняться изданием книги и, наконец, написать письмо детям. Писали письма и ей, но это были сумасшедшие эмигранты, потенциальные женихи. Все это было не то. Наконец пришло письмо от детей, вернее, от Оси. Он писал о растерянности, которая охватила их сразу после побега матери. Он писал, что они хотели бы поговорить с матерью по телефону и узнать ее планы. Светлана решила позвонить детям. Разговор не получился. Сын вдруг растерялся, услышав голос матери, а Светлана все твердила одно и то же. «Я не вернусь, я не туристка, ты понимаешь?» Сын все понял. Кате было 16, ей совсем было тяжело. И Катя просто попросила, чтобы я по возможности ее из этого исключил. Потому что ее трясло, она переживала и все такое. И я исключил. Иосиф Аллилуев,
сын Светланы. Первые года два, наверное, особенно были тяжелые, потому что я работал в 2 смены. Я шел с утра на работу, затем возвращался из клиники, и подряд в дверь входили самые разные корреспонденты разных газет, там, телевидения и прочее. И, в общем, я должен был с ними со всеми разговаривать, потому что иначе бы создалось впечатление, что меня куда-то уже упекли. Светлана тоже не находила себе места. Поиски покоя и гармонии в монастыре ни к чему не привели. Дети, друзья, близкие осуждали ее. Даже новые знакомые не поддерживали стремление обязательно уехать в США. Кто-то сказал: вы попадете из одной тюрьмы в другую. Но Светлана уже сожгла все мосты. Она ведь не умела отступать. По странному стечению обстоятельств дочь Сталина ступила на американскую землю в день рождения Ленина, 22 апреля 1967 года. Первая фраза для журналистов была готова. «Hello, я счастлива быть здесь». Америка ждала ее. После пресс-конференции в отеле «Плаза» Светлана стала знаменитостью. Ей дарили цветы, приглашали выступать с лекциями в университетах. Она вступала в какие-то клубы по интересам. Ее даже приняли в клуб знаменитостей. Книга издавалась. Все было прекрасно, но как-то навязчиво. Письмо от сына, полученное в это сказочное время, Светлана сравнивала с ударом ножа в самое сердце. По сути, дети отказывались от нее. Отказывалась от нее и страна. Сначала Косыгин, будучи с визитом в США, сказал, что Аллилуева морально неустойчивый человек. Потом советские дипломаты стали давить на Госдепартамент, требуя не допустить выхода книги «20 писем к другу» в канун 50-летия октября. Однако в Германии начали публиковать главы ее книги с комментариями корреспондента лондонской газеты. Это мешало изданию в Америке. На Светлану ополчилась вся советская пресса. Но в этом разноголосом шуме была одна щемящая и правдивая нота. Советские люди не прощали дочери Сталина не побег из страны, а то, что она бросила своих детей. К ее удивлению, и многие западные газеты вдруг начали печатать любую, самую сенсационную информацию о Светлане, и часто отрицательную. В разгар всей этой шумихи Светлана на одном из пикников сожгла на гриллере, где жарили мясо, свой советский паспорт. В 1969 году вышел указ Президиума Верховного Совета СССР о лишении Светланы Аллилуевой советского гражданства. Постепенно жизнь в Америке для Светланы становилась привычной, и ее нахождение становилось привычным для Америки. Книга, с которой были связаны большие надежды, не вошла даже в десятку самых продаваемых, потому что в ней мало интимных подробностей и громких разоблачений. В жизни самой Светланы их было больше, если верить журналу «Таймс», который писал: Светлана влюблялась бешено, скандалила, приходила к женам, разбивала окна, при разлуке требовала подарки. Ну, мы с ней не один раз говорили вот о ее увлечениях. Рассказывает Элеонора Микоян. И я ей сказала как раз, что ты понимаешь, вот у тебя один был, другой, там третий. Каждый раз тебе казалось, что это тот самый последний настоящий, а в то же время ты сама во многом виновата, потому что мужчины не очень любят, когда над ними, так сказать, тяготеет вот эта вот настойчивость. Все ее истории Берия. В нашем рассказе мы опускаем историю жизни Светланы Аллилуевой в Америке. Заметим лишь, что через некоторое время она поняла, что и в этой стране все не так благополучно, как казалось на первый взгляд. В поисках лучшей жизни, жизни посредством, она переезжает из штата в штат, меняет машины и квартиры. Вновь выходит замуж и вновь разводится.
и остается одна со своей американской дочкой Ольгой от американского мужа, которая родилась ровно через 20 лет после рождения Кати. В 1980 году и 10-летняя Ольга продемонстрировала матери свой характер. Убежала из дома. Светлана не понимала, почему. Ведь для девочки она делала все. История закончилась хорошо. Девочку нашли и привезли домой. В 1984 году Светлана совершила очередной странный поступок. Вернее, серию странных поступков. Вначале она вернулась в Москву, затем уехала в Грузию и, наконец, неожиданно покинула родину. Теперь уже, похоже, навсегда. Что же заставило Светлану в 1984 году вернуться в СССР? Тоска по детям и внукам, как она писала, или все-таки материальные вопросы, которые когда-то заставляли ее, каждый раз наступая на горло собственной песни, обращаться за помощью к ее знаменитому отцу? В 1983 году Иосифу Аллилуеву исполнилось 38 лет. Светлана написала письмо сыну, в котором говорила о том, что она разочаровалась и в Америке, и в Англии, что ей хочется видеть родные лица. Ося позвонил матери, объяснил, что теперь звонить можно сколько угодно. В стране происходят изменения. К власти пришел Юрий Владимирович Андропов. Я ответил, естественно, что я эту идею поддерживаю, потому что, в конце концов, мне тогда казалось, что если мы все как-то вот объединимся, то, может быть, это будет как-то... Всем будет проще. После этого разговора Светлана все чаще и чаще стала думать о возвращении в Москву. Светлана приняла решение, как всегда, скоропалительное, но бесповоротное. Для побега была выбрана Греция. Когда Ольга вернулась домой из школы на каникулы, Светлана сказала, что скоро они полетят в Грецию. Но это не все. Потом они полетят в Москву. Дочь спросила: но потом я вернусь в свою школу? Да, сказала мать. Ну, а ей, если что в голову втемяшится, то все. Рассказывает Владимир Аллилуев. Вот она уехала туда. И, значит, она уехала, а дело-то вот в чем. Она обманула Ольгу, свою дочку. Она сказала, что она вернется в колледж. А, значит, она уехала с расчетом никогда туда не возвращаться. Сказать, что в советском посольстве в Греции все удивились, это значит ничего не сказать. В Москву тут же ушла сенсационная телеграмма. В ответ – разрешение на въезд. Только ночью в советском посольстве в комнате с 2 кроватями Ольга устроила настоящую истерику. В ответ у Светланы был только один аргумент. «Ты же понимаешь, я не видел их столько лет». Остаток ночи обе проплакали в своих кроватях. Одна, потому что обманывала, вторая, потому что ее обманули. В самолете Ольга почти все время молчала, а ее мать смотрела на заснеженные поля внизу. Светлану сковал какой-то паралич. Она уже не знала, зачем летит на родину. Светлану Аллилуеву встретили как дочь живого Сталина. Отдельное здание. Никого вокруг, кроме представительницы комитета советских женщин с букетом цветов. Переводчица для дочери. Депутатский зал. Шампанское. Вот самое единственное умное, Рассказывает Степан Микоян. единственное умное, что я сделала за эти 17 лет, то, что я вернулась. Вот это вот я от нее слышал. В фойе гостиницы и младшей сестре. Когда через 20 лет встречаются 2 человека, то это совершенно уже 2 другие человека, причем жившие в разных странах.
И в разных совершенно обстоятельствах. В Москве дочь и внучку Сталина обеспечили всем, только семейное счастье так и не пришло. И тогда Светлана приняла решение ехать дальше. Вернее, снова бежать. На сей раз в Грузию, на родину отца. Подальше от шумной Москвы, от ее всевидящего ока, от сына, который так и не остался с ней с глазу на глаз ни на секунду, не поговорил. Светлана с дочерью улетели в Тбилиси. Поначалу в Грузии все было лучше, чем в Москве, начиная с погоды и заканчивая тем, что от Светланы ничего не требовали. У Ольги сразу появились подруги, говорящие на английском языке и мечтающие об Америке, хорошие учителя русского и грузинского языков. У матери с дочерью была прекрасная квартира, которую они обставили на свой вкус, и персональная машина. Светлана встречалась с художниками, скульпторами, музыкантами, актерами, киношниками, театроведами. Они с дочерью всюду были желанными гостями. Ольга уже немного говорила по-грузински, что окружающих приводило в восторг. Но со временем очарование Грузии начало таять. Вначале со Светланой не так, как ей хотелось бы, поговорил первый секретарь грузинского ЦК Эдуард Шеварднадзе. А затем ее начали приглашать на встречи многочисленные обожатели ее отца. Страна праздновала 40-летие Победы, а в Грузии понятия «победа» и «Сталин» неразделимы. Но это полбеды. В Грузии живет много потомков тех, кого репрессировали в 30-е годы. В Грузии она, наконец, получила долгожданное письмо от Кати. Но в нем не ласковые слова любящей дочери, а приговор. «Я не прощаю, никогда не прощу и не желаю прощать. Желаю Ольге терпения и упорства». Она написала, что у меня, значит, родственные чувства как бы иссякли, когда мне было лет 8, и возобновлять их не собираюсь. Вот так. Рассказывает Элеонора Микоян. В конце Катя поставила латинское «диксит», что дословно означает «судья сказал». Последняя ниточка была отрезана. Светлана вернулась в Советский Союз ради детей. Но детям, оказывается, это не было нужно. В декабре 1985 года она написала письмо новому генеральному секретарю ЦК КПСС Михаилу Горбачеву с просьбой разрешить ей выезд из страны. Ответа не получила. Пыталась навести справки, но ей толком никто ничего не смог объяснить. Из Грузии Светлана позвонила в Англию, в школу, где училась Ольга, и получила уверение директора, что девочка может вернуться к учебе в любое время. Нужно только прислать ему письменное заявление. Затем Светлана позвонила в Америку, Олиному дяде, сенатору, и сказала, что ее американский паспорт просрочен и нужен новый. Родственник обещал позвонить американскому консулу в Москве и все устроить. На сей раз Светлану держать никто не стал. Наверное, с одной стороны, было не до нее, в стране круто менялась жизнь. С другой, возможно, те, кто занимался ее судьбой, просто устали. В то время из страны уезжали тысячи людей. Дочь Сталина легко могла среди них затеряться. Она сообщила мне следующее, что она хочет в очередной раз вновь выехать из Советского Союза. Рассказывает Егор Легачев, секретарь ЦК КПСС. Ну, я, естественно, сказал, это дело любого гражданина, и в чем же тут вопрос? Но мне надо разрешение, она сказала, выехать из Советского Союза. Я говорю, а чье разрешение? Разрешение Центрального комитета партии и Политбюро. Я говорю, у нас нет никакой надобности в этом. У нас сейчас порядок установлен такой, что это решают соответствующие органы. Но если вы уже хотите знать мнение Политбюро, у нас такое обсуждение состоялось, вы можете ехать, поезжать из нашей страны, въезжать в ее. Круг замкнулся. Не держат там, не держат здесь. И того, что Светлана искала, тоже нет ни там, ни здесь. Значит, дорога ради дороги, побег ради побега.
Мы вообще семья своеобразная. Мы как-то так, вроде бы нас много родственников, но все как-то сидят, каждый в своей раковине, и вполне друг без друга обходятся. Я думаю, что хозяин дед нам, наверное, этот ген оставил. Как-то он без родственников обходился, и вот это никого не обижает. Все это выглядит, может быть, и не очень счастливым, но концом истории кремлевской принцессы. Побег из семьи состоялся. Из семьи, но не от себя. Сразу после своего последнего отъезда из страны Светлана Сталина какое-то время жила в приюте для пожилых людей в Англии. Затем в швейцарском монастыре. Дочь неудавшегося священника, она все-таки не оставляла попыток пробиться к Богу и успокоиться. Затем вновь жила в Англии в маленькой квартирке. Написала 4-ю книгу, где в очередной раз переосмыслила свое отношение к стране, в которой родилась, и к отцу, знаменитое имя которого не давало ей, Светлане Сталиной, Светлане Аллилуевой, а затем Элане Питерс, успокоиться в каком-нибудь богом забытом месте.